Всем привет, вы на канале Эвы Влог, с вами Влад и Ваня. А в этом видеоролике мы будем идти в лес, Да, искать это ловушки. лесная прогулка, и будем искать ловушки, потому что у нас тут в лесу ставили ловушки на этих... На как его? собак. На собак, да. Потому что это было на тропинках и на высоте уровня собак, короче. У нас, правда, тут в лесу маленькая мусорка. Ну, это как бы привычно, в принципе, это привычно. Так, давайте будем идти, и уже когда мы подойдем ближе к настоящему нормальному лесу, мы снова вернемся к вам. Да, давайте. И переход. Вот мы уже идем, подходим до нашего места, там, где мы нашли самые первые ловушки. Да. Вот уже видно. Ну, вам, наверное, не видно, Да. но мы сейчас подойдем и покажем вы. Мы, короче, предыстория. Мы и шли, прогуливались просто по лесу. Это было в начале 2020 года. Еще в начале. Идем. Скрины мы, если сможем найти, покажем сейчас. Да, скрины на экране у вас, скорее Так, всего. и вот мы уже видим такую палочку стирчащую. И вот, смотрите, вот эта палочка. Тут такие две палочки маленькие были, легенькие, Да. так бы пыхали. Здесь, короче, была такая... Ловушка. Да, была ловушка. Послышались звуки собаки просто. Короче, была здесь ловушка. Мы ее обезвредили. Да. И дальше мы пошли. Пошли. Вот на где-нибудь ссылку здесь нашли, вот и она. Да. Ее потом скинули сразу же. Да. Тут мы вот сфоткались. Если будет фотка, я скрин ну, сейчас вставлю. Дальше мы шли. И услышали ничего. Пока мы ничего не услышали, но мы вот здесь увидели тропинку и решили подняться. Да, и поднялись, и там уже мы услышали, как гавкает собака. И собака попала в петлю, и мы ее спасли. Скрины тоже будут. Да. Сейчас мы Поднимемся и вернемся к вам. Like a flame in a fire, yeah, you turn me haywire, dissipated my desire, dissipated my desire for you. Left me in the mercy of the crowd, and I blame you 'cause you let me down. My world is spinning round. Now hear me scream and shout. Now hear me scream and оце ось. І оце ось поле це там, ззаду. Так, давайте подивимось, куди ми будемо йти, образ. Ось тут ліс наш. Який ми будемо, напевно, йти. Ага. Покажи, куди йдемо. Тут на перехресті ми Жарили оце все перехрестя, і тут трохи далі ми знімали наше перше відео. там, де ми розпаковували сухпайок. Да. І йти ми десь будемо в цей ліс. Все, йдемо по Ми по будемо йти по лісопосадці. лісопосадці, потім сюди Повертаємо. звернемо і до лісу. І до лісу десь тут зайдемо. Да, і тут десь ми потім вже покажемо точніше на карті, де ми зупинимося і будемо жарити сало і... А ми вже з вами зустрінемось, коли ми вже будемо йти. А зараз підемо.
Вот, короче, мы шли и увидели вот здесь такой столик, какая-то логово, типа охранников может. Да, это был, наверное, охранник здесь, как его, поле. Вот здесь такой столик из ДВП. Какая-то табуретка. Которая Она, приделана. да, она приделана. Точно вот. Вот тут что-то было натянуто сзади. Да, вот здесь висит. Здесь Значит, палки, что-то здесь было. палки подпиралки. Здесь Вот. вот такая вот продольная штука. Не очень надежная. И здесь еще вот. Ну, короче, какая-то что-то была было база, такое. да. Здесь еще Это два база. таких штучки. Пенька стучит какой-то. Ну, если пока заходить, можно легко отломать. Ну, а Да. мы давайте пройдем дальше, покажем, что у нас тут разделили. Вон нам там вдали идет наш оператор. Да. Далее. Если видно, да, я надеюсь, видно. Далее Там вот поле. Да, там лес, было куда мы пойдем. Там вот конец лесопосадки уже. все, как мы и показывали вам по карте. Да. Вот там поле, мы, короче, идем посредине полей. Такой- Да, посредине красиво. полей такая лесопосадка, ну типа, чтобы... Ну, короче, лесопосадки. Тут поле, там поле. Скоро мы уже будем. Там вот снег видно. Да, если вам видно, конечно. Да, если видно, тогда... Ну, мы посмотрим еще. Ой, я прицепился. Скоро сейчас уже мы будем распаливать костер на нашем месте. Там покажем, как его распалить. Ну, может, кто не знает. Быстренько, как все делится. С одной спички, как его запалить. Распалить, да. Распалить. Сейчас идем вот туда и уже будем поворачивать сюда. Ну, все как было и на карте, как мы все вам показали. Пацаны, да, кстати, пишите комментарии. Рассказывайте, что нам еще снять, может, вы что знаете какую-то крутую рубрику для нас. Да, найдете. рубрику. А мы пока пошли и уже с вами встретимся возле нашего, где тоже, Место, короче, да. встретимся. Может, даже возле леса, когда мы будем подходить, искать место нам для костра и все. А вот смотрите еще, вот там снежок, отсюда, наверное, будет вам лучше видно. Но мы, короче, поставим сейчас на подзарядочку нашу камеру Да. и к вам вернемся. Да, все, давайте пока. Вот мы уже идем. Да, Думаю, здесь тут следующий. собаки ходили. А зараз ми йдемо туди вниз, там, короче, будет яма. Сейчас мы проверим, или правду нам говорит наш оператор. И зря ли мы ему платим деньги. Вот следы собак, их тут видно много, очень много. Хотя это, наверное, собаки 2-3 ходили. Или пока что все вместе. Вот дальше мы можем увидеть такой лесочек. А ежик лежит. И все еще один. Ладно, пошлите. И да, пацаны, если вы хотите, чтобы мы немножечко поруферили, ну, конечно же, с страховочкой, то давайте поставим лайкосики. Да. А давайте наберем 42 лайка, и мы будем... Ну или хотя бы 40. Хотя бы 40, да, давайте 40 лайков. А сейчас мы продолжаем идти к нашей яме. И когда мы придем, мы уже вернемся. Хорошо, давай, вернемся. Вот мы пришли, вот наша... А, уже нету ямы. Сейчас чекнем, давайте. Да, вот, собственно говоря, яма. А куда дальше идем? Идем. Тут была яма. Вот тут была яма. Уже ее нет. Да. Ну а так мы пошли дальше. Значить, сало смачне в будь-якому вигляді. Але найсмачніше сало в лісі, коли воно піджарене на вогнищі. Але для цього треба вогнище. А щоб розпалити вогнище, спочатку ми беремо суху траву. Її зараз дуже багато. Збираємо суху траву. Да, гарна пора. Збираємо суху траву. Так, суха трава у нас є. Ну а потім дофіга сухої трави. А потім шукаємо тоненькі гілочки. Ну, десь отак. Гілочки. Ну, у нас зараз задача одним сірником
Розпалити вогнище. Розпалити вогнище, да. Ну, цю проблему ми рішаємо дуже легко, бо в нас є сухі дрова. Ну, коли йде дощ і сиро, це зробити набагато важче. Так. Значить, трошки в нас є тоненького, сухенького. Я думаю, цього буде достатньо. Ну, це тоненьке, сухеньке ми викладаємо на суху траву. А тут треба зробити таку ямку, щоб можна було закладати сірника. О. Так, де наші сірники? Зараз треба беремо сірнички. Беремо сірники. Да. Сірники у нас йдуть. Де рюкзачок? А рюкзачок у нас висить. Так, ну у нас є газета. Ну ми спробуємо Без зробити газети. це без газети. Так. Ну що, на раз, два, три. Раз, два, три. Є. Все. І почалося. О, травичка суха, розгорається О, дуже добре, швидко. добре. О, З першого і у сірника. нас є шанси запалити чудове вогнище. О. Так, а тепер треба шевелити копою і накладати, тонесенько, по максимуму. Да. О, все, ну можна сказати, що ми перший етап Виконали. виконали. Да. Тепер потрошку накладаємо і витягаємо сало. Да? Це був навіть такий малесенький лайфхак, як швидко з одної спічки розпалити. Ну, можна сказати, даже гайд. Так, ось який гарний кострик, димок. Тим часом нам ось сухенькі гілочки, щоб краще розгорати. Накладав І ми дуже вдячні. якийсь лісовий. Так, Ваня також допомагає. О, да? Красота. Буде теплесенько. І можна вже буде зробити їжу. Ну, під Тепер можна і сальце, сосиски та всяке таке. ну, це сиреньке. Ще допомога. Воно може так зразу не загориться, ну Воно висохне і загорить. підсохне і не загориться. Красота. Да, гарненький. А тепер тільки встигай підкладати. Тепер тільки підкладаємо і буде добре все. Ось Ну, такий. а коли вже розгориться і Ми будемо класти їжу, ми до вас вернемося. Да. Так як ми знаходимося десь тут, нам в цю сторону, аж сюди, А, це ж у нас дорога, правильно, значить Ми вийшли. нам треба вийти до дороги і піти по дорозі, як варіант. Або ми по Піджелезка йдемо назад. Тут у нас Головне не перепутати, не піти в сторону Корольовки. така А арка. то будемо ходити до ранку. Можна навіть проїхати. Нам Всьо. в сторону. Ми пішли по балочки. Не знайшли ні одного хамутика. Удавочки. По балочки вийшли. Обдивилися все, розкрили карту і вирішили, що нам треба йти по лісопосадці. Ми пішли через лісопосадочку. Тут наробили ділов і пішли далі.
пройшли далі. І потім уже через поле Ось вибрали сюди. вибрались на железку. Ну, через железку ми попали в соснячок. Де зараз, собственно говоря, ми і знаходимося. Да. А ну давай, сніми соснячок, покажи соснячок. І ось одне із самого найгарнішого це наш кострик і сальце. Якщо у нас железка. Так. Вот мы уже покушали и идем уже обратно домой. Сейчас по такому лесочку вот. Вот вышли оттуда, там из одного леса на другой. Сейчас идем домой. Вань, что ты можешь сказать, что хавали? Ну ничего, мы ели сосиски с хлебом, с чаем, потом еще печенье похавали. Ну и идем теперь домой. Получилась очень классная лесная прогулка. Да, нам все понравилось. Очень хорошо покушали. Сало. Также гайд показали вам, как быстренько с одной спички распалить костер, точнее наш оператор. Вот сейчас идем домой, он, собственно говоря, там идет лесочек. И давайте мы уже, когда выйдем к железке, вернемся к вам. Да? Да. Всё. Всем спасибо за просмотр данного видеоролика. Давайте наберем с вами 32 лайка и выйдет новое безумно крутое видео. А всем спасибо за просмотр. С вами был Влад и Ваня. Всем до новых встреч. Пока-пока.